Всем большой привет! Вы на канале Оливка Таро. С вами я, Алла, и сегодня наш расклад будет посвящен теме. Что там у нас за тема была? Я уже забыла, села. А тема у нас была с... назвала же я ее, запомню, называется. Успех со скрипом. Или почему так туго все выходит. Почему так туго получается добиться успеха, да? Тема блоков опять выползает. Ну, кто не хочет, тот имеет право просто закрыть. Так, давайте смотреть. Позиция номер 1, номер 2, номер 3. Хочу 3 сегодня. Успех со скрипом. Почему так туго получается добиться своего, да? Пять идет. Ну, пусть будет 5. Все равно дополнять буду. Все, мои дорогие, выбираем свою позицию. Да? Можете посмотреть все и выбрать что-то свое на отклик, и это не воспрещено. Если ничего не откликается, то сегодня просто не о вас. Да? Имейте в виду, что расклад общий, что-то попало. Я одним глазом очень буду плохо видеть, значит, сейчас. Так, давайте смотреть. Почему так туго все выходит? Там-тарам. Здесь реально человек лелеет какую-то прям идею, офигительную идею. Ага. Давно, как минимум год. Но есть со стороны подсознания, тут прям так и вещают, сопротивление, из-за которого не получается реализовать идею. О чем это сопротивление? Вы как будто, знаете, стараетесь, потом на себя в обиде. То есть вроде как вкладываю, да, в это дело, а толку нет. Так, что тут со сопротивлением? Ну, тут человек очень упертый, очень напористый, безумно напористый. Прям готов рвать и метать ради своей идеи, ради того, чтобы реализовать то, что он хочет. И что? Так. Что это? Человек взрастил это качество в себе благодаря своей родовой системе, его родителям. То есть здесь прям закладывались такие вещи, которые как раз-таки вот из-за которых вы много усилий прикладываете для своей деятельности, для реализации своих желаний. Тут я всеми методами буду достигать того, чего я хочу. Я так сказал, стукнул по столу и пошел, да. Что мешает-то? Тут смотрите, какая фишка интересная. Только вы начинаете двигаться в путь. Ощущение, знаете, охота отдохнуть сразу. Охота увалиться, я не знаю, на диванчик, что-нибудь посмотреть, да, как-то забить на это все. И вообще, как бы, ну, то есть есть одна сторона вас, которая этого ну, не хочет. Потому что, ну, как бы сейчас ресурсов нет. Нет ресурсов. В чем суть? Вы как бы залипаете иногда в таком состоянии. То есть вроде как сделал шаг, да, сделал много активных шагов, нет результата, и, собственно, все, да. Я буду сидеть. Я посижу, я лучше посмотрю
Ну, не знаю, что-нибудь на ютубе, да, например, или еще чем-нибудь займусь. Тут, понимаете, ситуация такая, что вы как маленькое дитя, да, если результат сейчас я не получу, то, собственно, гори, ну, все синим пламенем. То есть здесь очень огромная спешка. Это, во-первых. Во-вторых, неумение строить, все-таки выстраивать долгосрочные проекты. То есть я хочу здесь, сейчас и прямо вот сию секундочку. Дайте мне, а если не дадите, голова с плеч. Нетерпимость, неумение распределять свои ресурсы, неумение тактично, методично, маленькими шагами к большим целям двигаться. То есть здесь я навалил кучу всего и сразу, да, все, что я умею, я сложил сюда, все. Где моя? Где, да? То есть где результат, который я хочу? Вот поэтому его и нет. Так, сори, я должна все-таки разобраться со своим глазом. Так, вроде бы все. Очень гиперактивно. Тут нужно научиться балансировать, да, научиться свою энергию правильно закладывать, не ждать результата сию секунду, да. Он будет постепенный, он будет поэтапный, мелкими шагами идем к своим целям. Главная ошибка – это гиперактивность и растрачиваемость, потом после которой можно просто ложиться в койку и недели-две валяться. Я, если честно, очень знакома мне эта ситуация. Очень знакома. И на самом деле учиться этому, мне, допустим, крайне было сложно. Крайне сложно распределять свои ресурсы так, чтобы хватило на все и везде. Да? То есть вкладываться основательно, по чуть-чуть, понемножечку, да, то, куда я хочу. Вот, и получать результаты. И не сию секунду это все равно происходит, да, а постепенно, методично. Вот, собственно, и все, мои дорогие. Да, сегодня, наверное, мини-мини будет, но тем не менее. Думаю, вы найдете свои ответы на вопросы. Так, двоечки. Успех со скрипом или что вам мешает? Что у нас туточки? Здесь такая установка интересная проскакивает. Больше про деньги касается. Если у меня, я про успех тоже переведу, сначала скажу про именно деньги. Если у меня будет достаточное количество денег, сколько я вот захочу, моя темная сторона выползет, и я начну скупать все то, что я хотел. Вы очень боитесь, что вас захлестнет меркантильность, да, то есть миром правят деньги, например, да. Богатые – это такие люди, они достаточно, как сказать, они живут на широкую ногу, с одной стороны, а с другой стороны, это такие эгоисты, просто эгоисты. Не-не-не, я не хочу. По поводу реализации, она напрямую касается денег. Здесь ощущение, что я реализуюсь, да, я получаю за это денежку, и, как бы не перегнуть в гордыню-то, чтобы меня не захлестнуло, как вот держать все в балансе, мне настолько страшно, именно внутри, да, что я не могу себе этого позволить. Еще здесь проскальзывает то, что если у вас все получится, если вы хорошо реализуетесь, будете хорошо зарабатывать, да, будете успешным человеком, к вам приклеится ваша семья и начнет с вас вытягивать эти денежки. То есть, раз ты состоятельный или состоятельная, а давай ты нам будешь помогать, давай ты будешь пахать на нас, да. Я не хочу этого, говорите вы, да. Да лучше быть бедным, душевно наполненным, нежели реализованным и богатым.
тут прям боитесь, что... Ну, деньги это вообще опасно. Опасно иметь деньги, потому что их в любой момент могут украсть, могут убить из-за денег. То есть здесь страхи, здесь блоки, и это именно страхи, да, которые я называю, они достаточно распространенные. Вот с этим полем и надо работать просто, да, потому что вы не сможете стать успешным, реализованным, наполненным человеком, пока у вас сидят вот эти вот тараканы, да, и мешают вам двигаться в реализацию. Вы постоянно будете терять деньги. Это я не программирую, это я говорю, то если не менять ничего, да, не двигаться нормально в том направлении, в направлении роста, то будет вот так. Не обязательно прям сию секунду, да, вы там заработали сколько для вас необычно, да, огромную сумму, и все, да, собственно. Вы их будете либо транжирить просто, да, чтобы, ну, сливать, тупо сливать, чтобы их у вас не было. Либо вот будете терять. То есть не будет ценности в ресурсе, который вы будете получать за свой труд. Здесь успешным быть страшно. Страшно. Просто страшно. Но это поменять можно. Там-то вся и фишка, да, для чего делаются расклады. Это можно менять. И даже нужно и необходимо, потому что каждый человек, абсолютно каждый, достоин своего собственного счастья и быть полноценно реализованным во всех своих сферах. Чего я вам и желаю. Троечки. Успех со скрипом. Почему? Здесь, если смотрят мужчина меня, да, то здесь мужчине запрещалось что-либо делать. Мама постоянно за что-то ругала. Может быть, я не знаю, там разбирал машинки, да, по частям, а потом собрать не мог. Просто, да. Ах, ты так, ты не ценишь вещи. В общем, не давали чудить, да. Не давали чудить, не давали самостоятельно что-то делать. Может быть, вообще выросли с мамой только, да, папы не было. Такое бывает, да. И мама очень контролировала и бдила. То есть не дала расцвести вам как мужчине. Здесь вот больше мужские энергии идут. Не могу я на женские перевести почему-то. Ну, видимо, так надо, да. Здесь ощущение... Ну, на женщину я все-таки переведу. Переведу. Да, только в другом контексте здесь очень сильно играет. Мужчина чувствует себя жертвой. У меня столько талантов, которые я не могу попросту реализовать. Ну, не могу. Потому что сейчас посмотрим, что там из внешнего мира. Если реализация попрет, пойдет, да, и, ну, как сказать, вы станете успешным, да, что будет? Так. Ну, тогда куча баб соберется, которые с вас эти деньги зажрут. Просто, да? То есть я тогда не смогу построить отношения по одной простой причине, что женщинам только и надо деньги. Да? Если я стану реализованным так, как я хочу, ко мне приклеится куча баб, которые будут качать меня бабло. Все. Мама, жена, любовница, так кто угодно, да? То есть будут постоянно рубить деньги с вас. Вы будете какая-то носитель капусты. Вот что будет. Поэтому, блин, ну лучше я буду счастливым, нежели богатым, да. Сегодня прям про деньги сильно прет. Опять же, это очень тесно связано. Успех, да. Если смотрит женщина, здесь, смотрите, залипоны касаемо мужчины. Не в смысле, что вы залипли на каком-то мужчине, и у вас весь мозг там находится, да, все мысли только о нем. Здесь ощущение, что вы не можете переварить историю, связанную с каким-то мужчиной. Предположительно, что ваш отец поступал так же, как вот с персонажем, если смотрит мужчина, да.
Только там мама, а здесь отец. Здесь отец мог ругать просто, говорить, что ты дура, ты ни на что не годная, ни на что не пригодная, никуда ты не годишься. Ну, то есть садить в жертвенное положение, да, ввиду, ну, вот таких методов унижения. То есть вы могли испытать унижение просто попросту, да, от мужчины, от какого-то важного мужчины. И если вы станете успешной, что будет происходить? Да, типа, значит, нафиг семья, то есть либо семья, либо деньги. Опять же, да, я не могу быть реализованной и при этом иметь семью. Нет баланса. То есть я не смогу вложиться в своих детей нормально и, блин, ну все, какая я мама. Я плохая мать. Я плохая хозяйка в доме, да. Я какая-то карьеристка, да. Пусть мужик таскает деньги. То есть семья разрушится. Я лучше пожертвую своими мечтами во благо семьи. Угу. Если у вас нет семьи, то она все равно в приоритете. Есть первая семья, мама, папа, да, сестры, братья и так далее, да, которые, опять же, если вы пойдете в реализацию, пойдете к своему успеху, то, извините меня, тут вы просто потеряете. Вы останетесь одна. Вот что думает подсознание на этот счет, да. Но это, опять же, как я говорила, это не приговор. Над всем можно и нужно работать, потому что каждый заслуживает счастья, любви и благ, да, земных, человеческих благ, благосостояний. Расти, развиваться и реализовываться в любом направлении своей жизни, которое бы хотелось. Не спрашивайте у меня, как работать и что с этим делать. Я неоднократно говорила, что психологические блоки, страхи, они прорабатываются психотерапевтом, психологом нормальным, да. Есть различные инструменты, медитации, метафорические карты, чего только нет. Очень много всего для проработки. Поэтому вы можете воспользоваться любым из, да, который вам откликается. А я благодарю вас за внимание. Всем пока.